от 40 до 80 метров от модели насоса, с пультом СУ-301, с датчиком давления, МБС э, манометр и гидробак. Чем, чем интересен этот насос, что он, он поддерживает то давление, которое вы выставили на пульту, вне, вне зависимости от расхода. То есть, если вы выставили, например, 3 килограмма, 3, 3 атмосферы, сейчас он настроится, то есть вы открыли один кран, он держит 3 атмосферы, вы открыли два крана он все равно держит три атмосферы. То есть меняет частота вращения двигателя в зависимости от вашего водопотребления. То есть что это дает? Это вам дает постоянное давление, независимо от расхода. Дает вам экономию электроэнергии, то есть вы платите только за ту воду, которую вы реально берете, вот эти перерасходов. Идет экономия по месту, у вас идет маленький гидробак, то есть вам не нужно брать большой бак на 200-300 литров. И вы получаете цельный отрезок кабеля, то есть вы с кабелем, подводным кабелем оригинальным, даст его, пищевым. Вам не нужно ставить термомут. насос имеет низкий вес, маленький вес. Плюс в насосе встроена защита по сухому ходу, то есть если вода в скважине заканчивается, он выключает. Насос имеет, мы сейчас с вами проверим сухой ход, симитируем, то есть насос имеет плавный вкус, если вы захотите ставить дизель-генератор, вам не нужно брать большой. То есть у него пусковой ток на 10% больше, чем номинал. То есть вот он, вот он выключил. Он вышел в аварию, то есть закончилась вода. В пакете SQE вам нужно приходить его перезапускать в насосах SQ, как бы, вот эта защита, она также есть в насосах SQ, только там нет часового управления. В насосах SQ он сам тестирует, там через определенный промежуток времени, сам включается, проверяет, есть вода, нет воды. И запускается. Здесь вам нужно подойти, то есть оно показывает, что у вас авария, нет воды, либо же вызывать сервисный центр, либо подойти, изначально попробовать перезапустить, и он сейчас он протестирует систему, включается и опять работает.